Я вообще хотел сам разбиться из-за того, что девушка меня бросила. Вот, на. Пусть меня долбит. Девушек-то куча, ты чё, Рома? Да девушек-то куча, а любимая-то одна, ты Да должна. какие твои годы? Пуля вильнул, а она как заточила, как в столб ударил. Нива ехала с Киева, видать, в сторону Гриш. Ты в машине много раз ездил? Или первый раз сел? На этой машине только с отцом ездил один первый раз, ел из гаража, ни разу на машине на любой не выезжал, отец не доверял, ну на это и выехал, даже не царапнул зеркало. Сколько? Он мне сказал из дома выгонь. Пусть выгоняет, он мало меня выгонял. Мамка приехала, по Харе настучал. Отец в голову, да. Не то, что он в голову-то даст, он меня опять цепью будет бить. А там цепь-то хозяйская. А у сеструхи муж наркоман, черт драный. Я им сколько говорил, купите мне машину, не буду я вашу брать, купите. А они взяли этот долбанный мотоцикл, купили, на котором я разбился. Нива была у нас, Ниву угонял, тоже разбил, ее поймали меня. Я тоже говорил, посадите в тюрьму, но мне было 14 лет, они не имели права меня посадить. А сейчас-то мне 16, мне по-любому в тюрьму надо. В тюрьму мне надо. Дома тюрьма, я это чувствую, 30-ка на лбу написано. Рома, сигарету выкини, говорю. Подождите. Давай, зёбай, выкидывай. Скажите, батя, я на его глазах повешу. Или вот стану вором в законе, застрелю его и не посадят меня.